Праздничный июльский вечер в самом сердце Бреста. Город отметил День независимости концертом. Сотни горожан пришли на площадь Ленина, чтобы вместе со всей страной через музыку и творчество вспомнить о бессмертном подвиге фронтовиков и дружинников тыла, которые в годы суровых испытаний сделали все возможное и невозможное для победы. Это память о наших близких, которые защищали нашу Родину, чтобы мы свободно жили, воспитывали своих деток и внуков. Радостный день! Меня берет конкретно гордость. То, что наша Беларусь настолько красивая. Я горжусь своей страной. Я родилась и выросла в Бресте. 3 июля – это праздник поколения, достойно принявшего эстафету уже независимой Беларуси и сделавшего стремительный рывок в ее развитии. Лучшие творческие коллективы Брестской области в праздничный вечер делились своим талантом и искусством с горожанами. У известных в Бресте артистов свое особое отношение к этому празднику. День независимости объединяет даже вот на уровне просто чисто человеческом, да, профессионально. В таком душевном, скажем так. Я люблю именно этот праздник, именно этот концерт. Вот за возможность увидеть большое количество дорогих людей. Наверное, это одно из самых важных для меня. Свобода никогда не дается просто так. Свободу нужно завоевывать. Для меня, как бы, каждый день моей жизни это опять же завоевание вот этой возможности жить и творить в своей стране. Ну, в общем-то, поэтому я и не уехал, потому что хочется все-таки, чтобы моя страна была, я не только чувствовал, ощущался в ней, как будто бы она моя. Мне бы хотелось, чтобы и я был в этой стране тоже свой. Под живой аккомпанемент Брестского городского духового оркестра под управлением Валерия Коваля со сцены звучали не только песни военных лет, но и современные композиции. «Вечернее небо Бреста» летели песни о мире, любви и надежде, о доме и малой родине. День независимости – праздник особый для каждого из белорусов. Это надежда и желание видеть свою страну, синёкую Беларусь, еще лучше, чем сегодня. Я вижу ее развитой, достойной державой, в которой мы счастливо и спокойно живем, работаем, смотрим в будущее, где растут наши детки, внуки. Все будет хорошо в нашей стране. Светлой, счастливой, доброй, красивой, шикарной. Более какой-то открытой для других стран, чтобы к нам приезжали. Такой же чистой, конечно же, у нас очень чистая страна. И такой же верной, дружной и патриотической. Яркой финальной точкой торжества стало исполнение гимна Республики Беларусь и праздничный салют. Самые главные для каждого гражданина строчки в самом сердце Бреста пели сотни людей. Ирина Альшова, Павел Малашонок, Дмитрий Лазарчук, телекомпания БУК-ТВ.